Привет! Сегодня поговорим об очень нестандартном, необычном, парадоксальном способе очищения жирной печени. Прежде чем перейти к самому способу, расскажу немного о печени. Печень весит около 1,5 килограмма, расположена справа, вот здесь, и выполняет 500 разных функций. Проблема в том, что при развитии жирной печени симптомов практически нет. Начинает выпирать живот, но симптомы почти никогда не проявляются, пока все не зайдет слишком далеко. И в итоге человек начинает чувствовать усталость, слабость, тошноту, боль в животе, в правом плече, боль вверху правой трапециевидной мышцы, головную боль с правой стороны, боль в правой ромбовидной мышце. Опасность в том, что при жирной печени спустя годы воспаления развивается цирроз. В печени образуется рубцовая ткань. Из-за этого печень теряет возможность выполнять свою основную функцию — детоксикацию. Таким образом, накапливаются токсичные отходы и чрезмерное количество кортизола, потому что печень действует как буфер и регулирует чрезмерное количество кортизола, гормона стресса. И это одна из причин усталости надпочечников. Также в теле накапливается избыток эстрогена. Это может проявляться по-разному. У мужчин может вырасти грудь, у женщин начинается доминирование эстрогена, появляется риск развития рака. Функционирующая печень очень важна для детоксикации и регуляции кортизола с эстрогеном. Еще одна проблема в том, что при снижении функции печени вырабатывается меньше желчи. Если желчь не вырабатывается, не расщепляются токсичные отходы, жиры. Вы не можете усваивать витамины А, Д, Е, К, омега-3 жирные кислоты. И этот список можно продолжать. Есть два типа жирной печени. Первый — из-за чрезмерного потребления алкоголя, а второй — из-за причин, не связанных с алкоголем. Этот тип развивается из-за плохого питания. Основное, что приводит к жирной печени, это фруктоза, высокофруктозный кукурузный сироп. Он есть в газировке, в еде. Фруктоза вызывает ожирение печени в 20 раз чаще, чем любые другие сахара. Неалкогольный тип жирной печени есть у 25% населения. И не только у людей с лишним весом или выпирающим животом. Худые люди умирают от жирной печени в 2 раза чаще, чем люди с лишним весом. Вероятно, худые люди думают, что они здоровы и могут есть все, что угодно. И они едят все, что угодно. Следующий пункт довольно интересный. Есть много исследований на эту тему. И вот что происходит. У мышей на диете с дефицитом метионина и холина развивалась жирная печень. Но они не набирали вес, у них не развивалась инсулинорезистентность или диабет, только жирная печень. Метионин — это аминокислота, холин — незаменимый нутриент из витаминов группы В. Метионин является прекурсором, то есть сырьем, самого мощного антиоксиданта в организме — глутатиона. Это соединение на основе серы, помогающее расщеплять химические вещества. А холин — липотропное вещество, то есть он растворяет жир в организме. И он может удалить жир с печени. Теперь о том самом парадоксальном способе. Когда речь идет об очищении печени, лечении проблем с печенью, вы думаете о очистке овощными соками, о продуктах с низким содержанием жира, потреблении меньшего количества мяса и так далее. Но таким путем вы достигнете лишь ограниченных результатов. Смотрите, продукты, в которых много холина, это желтки, печень, молочка от животных травяного откорма и крестоцветные. Метионин, говядина, курица, свинина, орехи, рыба, яйца. Таким образом, 2 наиболее важных нутриента для исправления стеатоза или жирной печени содержатся в продуктах с высоким содержанием жира и белка. Чтобы очистить и исцелить жирную печень, не нужно переходить на нежирную еду. Не нужно минимизировать количество белка. Белка должно быть умеренно, не слишком много, но не нужно убирать все эти продукты. Вместо соков и овощных диет вам нужно сочетание крестоцветных.
и непостных белков, включая рыбу и яичные желтки. Разумеется, травяного откорма. Детоксикация жирной печени нужна для двух вещей. Во-первых, очищение от токсинов, потому что печень выполняет функцию детоксикации. В крестоцветных очень много фитонутриентов, которые помогут в этом деле. Кстати, некоторые продукты животного происхождения, субпродукты, рыба, морепродукты, также содержат антиоксиданты, которые помогают высвободить токсины из печени. Не только овощи. Нам нужно избавиться от токсинов, а также избавиться от жира. Для этого нужно снизить количество углеводов. И именно поэтому здоровая кето так необходима. Здоровая версия кето. Здоровая кето базируется на концепции мало углеводов, много овощей. Это крайне важно. И, конечно же, интервальное голодание. Зачем? Затем, что оно стимулирует организм расходовать запас гликогена и использовать жир как топливо. Это создает своеобразный вакуум, вытягивающий жир. Это то, что нужно, чтобы начать убирать жир из печени. Я также предлагаю принимать холин в добавках. Метионин можно получить из белка. И холин тоже, но немного дополнительного холина не помешает. Я рекомендую 400-500 мг, можно принимать до 3000 мг, если хотите. Но обычно я всегда начинаю с 300-400 мг холина. Он есть в таблетках или в порошке. Начните его принимать. Он начнет растворять жир в печени и ускорит весь процесс исцеления. Также стоит добавить крестоцветные. Я советую готовить их на пару или слегка отваривать, потому что это высвободит больше фитонутриентов. В яйцах много холина. Качественный белок. Не надо брать его в простом уличном магазине. Найдите качественный в магазине здоровой пищи. И последний момент, очень важный. Если вы попытаетесь очистить печень, особенно жирную печень, с помощью низкожировой диеты, не будет вырабатываться достаточно желчи для ее детоксикации. Одна из функций желчи — это детоксикация. Желчь нужна не только для усвоения жирорастворимых витаминов, но и для помощи печени в выведении токсичных отходов. А выработку желчи стимулирует большое количество насыщенных жиров, поэтому нужно и дальше потреблять яичные желтки, возможно, субпродукты и умеренное количество белка, чтобы отводить желчь и не заработать дефицит метионина и холина. Хорошо, большое спасибо за просмотр. Если вам понравилось видео, пожалуйста, подпишитесь на канал, чтобы не пропускать новых видео.